Национальный заповедник Киево-Печорская лавра разорвал договор с Украинской православной церковью об использовании Нижней лавры. В связи с этим директор заповедника Александр Рудник заявил, что монастырь УПЦ должен покинуть территорию лавры до 29 марта 2023 года. Ну, что можно сказать по этому поводу? Это закономерный итог. Американцы давно поставили перед собой цель уничтожить на Украине православие. Униаты уже бьют от нетерпения копытцем, а за ними маячит тень Рима. Но в данном случае речь идет об уничтожении мирской части православной церкви, ее материальной оболочки, если можно так выразиться. А что там с ее духовной сердцевиной? Крепка ли УПЦ Духом Святым? Об этом не принято говорить, но нынешний начальствующий киевский клир уже давно погряз в Иудином грехе. Он давно гниет самостийничеством. А сейчас церковное руководство фактически ушло в раскол, который не афишируется. Одновременно с этим церковь раскололась изнутри на раскольников и тех, кто сохранил верность. Сейчас УПЦ ничем не отличается от украинского общества. В ее храмах батюшки энергично молятся за, это прозвучит невероятно, парадоксально, за здравие и притеснителя, и гонителя православия за Украину. Украина уничтожает православную церковь, а ее священники молятся за здравие и победу. Патриотично настроенные священники УПЦ даже просят у Господа благодати для язычников-антихристиан Азова. Храмы УПЦ, которые сохранили верность православной церкви, еще остались, но их немного, и они в ожидании закрытия. А что там митрополит Ануфрий? Все просто. Он активно маневрирует, энергично прогибаясь под режим Зеленского и его американских хозяев. Ему кажется, что, выполняя требования Банковой, он сможет спасти мирскую оболочку УПЦ. Он до сих пор не понял, что его церковь приговорили. А может и понял, но просто приспосабливается. Приспосабливается по-украински. Похоже, что он решил спасать церковь, уступая требованиям ее врагов и предавая ее каноны. Но является ли это спасением? Что есть Христос, если не самопожертвование? Возникло бы христианство, если бы Сын Божий боялся, предавал и приспосабливался. Возникло бы христианство, если бы Он не умер на кресте. Разве Иисус не образец человека для любого христианина? Разве Его поступок не образец для подражания, данный всякому в Него уверовавшему? Отсюда у меня закономерный вопрос. Разве Ануфрий не обязан, как христианин и митрополит, принести себя в жертву во имя православной церкви, представителем которой он является? Разве имеет он право убояться врагов православной церкви? Разве не должен он, как верующий человек, взойти ради нее на свою Голгофу? Нет? Тогда в чем смысл его жизни? Его веры и того, что он священник. Это простой обыватель-атеист. Агностик может маневрировать между добром и злом. А у верующего, тем более у главы церкви, выбора нет. У него нет выбора, если он христианин и предстоятель. Точно так же, как не было выбора у Христа.
Его долг принять страдания и, если понадобится, умереть, защищая православную церковь, веру и всех православных, за которых он несет ответственность перед Богом. Этого не случилось. Но тогда какой он христианин, какой он предстоятель и чем является та организация, которую он пока еще возглавляет. Поэтому не надо, православные, лить слезы от тленной мирской оболочки УПЦ. Церковь не в камнях и кирпичах, а в душах. Похоже, мирская оболочка церкви не выдержала тяжесть ниспосланных на нее испытаний, и Господь отвернулся от УПЦ. Тогда о чем плакать и о чем сожалеть? На мой взгляд, важна не судьба УПЦ, а то, что на умирающей Украине настали времена очищающего первохристианства.